Приветствую! Сегодня я хочу познакомить тебя с практикой, которая называется Сурья Намаскар. И если перевести это на русский язык, то будет приветствие солнца. Практика активная, динамичная. Лучше всего ее, как следует из названия, выполнять утром на рассвете, либо в первой половине дня, потому что все-таки она активизирует наш организм, все системы, в первую очередь дыхательную, кровеносную, работает со всеми мышцами, суставами, но в то же время это такая динамичная, но медитация. Возможность настроиться тебе на новый день, на новое начало и прийти в состояние йоги, единения с собственным телом, дабы начать этот день. Давай, пожалуй, начнем. Я хочу познакомить тебя с относительно терапевтическим вариантом, который полезно будет делать, даже если есть вдруг определенные вопросы к состоянию опорно-двигательного аппарата. Я бы все-таки сняла обувь, чтобы лучше чувствовать контакт с землей. Чего я тебе советую? Хорошо. Стоим сначала коврика. Стопы на ширине тазобедренных. Закрой глаза на несколько мгновений, почувствуй контакт стоп с поверхностью опоры. И внутри каждой стопы представь 3 точки. Хорошо сейчас закрыть глаза и внимание опустить вниз. 3 точки: основание большого пальца, основание мизинца, середина пятки. И представь, как будто через каждую из этих 3 точек ты буквально вглубь прорастаешь корнями. Если чувствуешь, что как-то твое тело стоит нестабильно в контакте с опорой, да, есть, например, какое-то ощущение заваливания назад, либо наоборот вперед, вот сознательно распредели вес в каждой стопе так, чтобы ты через каждую точку с одинаковой силой воздействовал на поверхность опоры. И теперь глубокий вдох, глубокий длинный выдох, дыхание через нос и уджаи, шумное дыхание, горловое. Каждый переход сопровождается сменой цикла дыхания. Итак, вдох, руки вверх. Соединяем ладони вместе, поднимаем голову наверх. Если нет головокружения, смотрим на ладони, сомкнутые вместе. На выдохе опускаем ладони через центр грудной клетки, колени чуть подсогнуты, живот на бедра, полностью расслабляем голову. Даем возможность ей свободно свисать, можно даже покрутить. Нашли себя, осознали в этом положении, осознали дыхание. И теперь сильными ногами снова себя отталкиваем, снова поднимаемся, медленно вдох, взгляд вверх, если голова не кружится. Если чувствуешь головокружение, лучше опусти голову, подбородок к грудной клетке. И также через уджай. Если все в порядке, смотрим вверх. Выдох, наклон. И теперь вдох. Смотрим вперед, небольшой прогиб области между лопатками. Есть 2 вариации, когда ладони остаются на коврике, и ты их можешь приподнять на пальцы, например, как вариант. Либо второй вариант, ладони под колени, и опять-таки прогиб между лопаток, не в пояснице. Выдох, наклон. Снова вдох, выдох, наклон. И еще раз вдох и выдох, наклон. И теперь правая нога, мы делаем здесь широкий шаг назад, опускаем колено, опускаем стопу на подъем. На вдохе поднимаем руки вверх без прогиба. Также поднимаем взгляд, смотрим наверх. На выдохе ладони через центр груди, ладони в пол, стопа правая на пальцы, уводим левую ногу назад, собака мордой вниз. Живот направляем к бедрам, стопы на ширине тазобедренных. Пальцы рук широко расставлены, и ладонями ты буквально отталкиваешь коврик от себя. То же самое инициируют ноги. Ногами также от себя коврик отталкиваем. Как вариант, можно подсогнуть ноги в коленях, живот ближе направить, выравнивая линию спины.
Остаемся здесь 3 цикла дыхания, взгляд на колени. И теперь очень медленно, осознанно, наблюдая, провожая взглядом, опускаем оба колена одновременно. Это очень важно, чтобы ты наблюдала, как опускается колено. Опускаем грудную клетку между ладонями, локти остаются прижаты к корпусу и локти направлены к пяткам. И подбородок также опускаем, таз остается на весы. Очередной вдох, прокатываемся вперед, ладонями будто бы натягиваем коврик на себя, это кобра, и взгляд на грудную клетку. Ягодицы здесь сильные. Вдох, четвереньки, выдох, ягодицы на пятки, лоб в пол. Здесь выдох. Снова вдох, четвереньки, стопы на пальцы, выдох, оттолкнулись руками, живот в максимальном контакте с бедрами. И теперь правая нога отсюда вперед между ладонями. Смотри, колено над пяткой. Вариант, когда колено уходит на уровень с пальцами ног, не терапевтичен, поэтому наблюдай, чтобы колено было над пяткой, либо вариант, когда колено, где-то чуть дальше, да, тупой угол получается колено. Здесь снова поднимаем руки вверх, взгляд на ладони, вдох, выдох, ладони через центр груди, ладони в пол, поднимаем левую ногу, подставляем ее вправо, стопы на ширине тазобедренной, живот на бедра, колени подсогнуты. Сильными ногами себя отталкиваем, вдох, взгляд наверх, выдох, ладони к центру грудной клетки. Это половина цикла. Вдох, выдох. И идем в следующий цикл. Вдох, выдох, наклон. Снова сильными ногами себя поднимаем. Вдох, выдох, наклон. Шумные выдохи уджай сильными ногами. Отталкиваемся от опоры. Вдох, взгляд наверх, если голова не кружится. Выдох, наклон. Остаемся здесь. Вдох ладони либо под колени, прогиб между руками. Выдох, наклон. Колени, помнишь, могут быть подсогнуты, особенно если ощущение такого хорошего натяжения по задней поверхности ног есть. Либо, как вариант, пальцы только остаются, смотрим вперед. Выдох, наклон. Трижды повторили, вдох, выдох, тихо. И теперь левая нога, широкий шаг назад, колено в пол. Ягодицы сильные, вдох, ладони вверх. Выдох, ладони через центр грудной клетки в пол. Пальцы рук широко расставлены. Поднимаем аккуратненько, уводим правую ногу назад. Стопы на ширине тазобедренной. Ладонями, стопами коврик как будто бы хотим прямо разорвать, растянуть в обе стороны. Могут быть колени подсогнуты, спина максимально прямая здесь. Остаемся 3 цикла дыхания. Вдох, выдох, активный, шумный через нос. Опускаем осознанно, провожая взглядом колени. Грудная клетка ложится между ладонями, подбородок на коврик. Локти прижаты к корпусу, смотрят на пятки. Прокатываемся вперед, кобра. Стопы на подъем, взгляд на грудную клетку. Вдох, отталкиваемся сильными руками. Выдох, ягодицы на пятки, лоб в пол. Вдох, опять четвереньки. Стопы на пальцы, оттолкнулись руками и ногами. Растянули коврик, взглядом посмотрели на колени. И теперь смотрим вперед, провожаем левую ногу вперед. Смотри, если шагнуть сразу между ладонями сложно, можно шагнуть где-то на середину, помочь себе потом поставить ногу, да, можно рукой прям помочь это сделать. И, соответственно, опустить теперь правое колено, стопу правой на подъем, вдох, руки вверх. Выдох, ладони через центр груди в пол. Подступаем правой, живот на бедра. Отталкиваемся сильными ногами, вдох. Выдох, ладони к центру груди. Вдох, выдох через рот. Ничего здесь не поправляй, просто попробуй почувствовать сердцебиение через контакт ладони с грудной клеткой. И если чувствуешь, что достаточно учащенное сердцебиение,
ладони, выдыхаем через рот. И повторяем все то же самое, но теперь каждый переход это цикл. Вдох, выдох, вдох, выдох. Правая нога назад, колено, подъем, вдох, выдох. Левая назад, правую собаку, морда вниз. Опускаем колени, грудная клетка, подбородок. Здесь небольшая задержка на переходе. И вдох, прокатываемся вперед, кобра. Здесь же выдох. Вдох, четвереньки, выдох. Вдох, собака, морда вниз, выдох. Правая вперед, колено левое в пол, стопа, подъем. Вдох, опускаем ладони, левой подступаем, выдох. Отталкиваемся сильными ногами, если чувствуешь головокружение, подбородок, грудную клетку. Выдох, ладони, грудную клетку. Половина цикла завершена. Вдох, наклон, выдох. Вдох, ладони под колени, взгляд вперед. Лопатки соединяем, слегка пригибаемся в области между лопаток. Выдох. Левая нога, широкий шаг назад, колено, стопа на полу. Вдох. Опускаем ладони. Правая нога назад. Собака мордой вниз. Растолкни коврик. Выдох. Опускаем колени, грудь, подбородок. Здесь же вдох. Здесь же выдох. В кобру прокатываемся. Вдох, стоп, обрати внимание на подъемы при лежах на коврике. Ягодицы сильные, здесь вдох и выдох. Очередной вдох, четвереньки, выдох, ягодицы на пятку в пол. Очередной вдох, четвереньки, выдох, собака, морда вниз, взгляд на колени. Левая нога вперед, правое колено, стопа на коврике, вдох. Выдох, ладони через грудную клетку в пол, правой подступаем, стопы на ширине тазобедренных, колени подсгибаем, если чувствуем. И хорошо, если чувствуем, наблюдаем ощущения в теле, слушаем язык, в который говорит тело. Отталкиваемся сильными ногами, руки через сторону, взгляд на ладони, если нет головокружения, выдох, ладони в центр грудной клетки. Вот мы сейчас с тобой сделали 2 цикла. Первый подготовительный, второй уже основной. Очень хорошо, если ты будешь делать как минимум 10 циклов. То есть на правую ногу, на левую ногу, можно с повторами. Поэтому я теперь жду от тебя обратную связь. Запиши, пришли мне, я посмотрю. И успешной практики.